С утра слушал Балашова, там может кто-то подписан, ну, балашовцы, я знаю, подписаны. Вы скажите Геннадию Викторовичу, что он все перекручивает, бывает часто, да, и одно накладывает на другое. Ну, я уже не буду говорить о том, что он говорит, что Кучма не виноват, он не заказывал Гангадзе. Я убежден, что Кучма заказывал Гангадзе. Просто россияне те пленки, которые записали, когда Кучма это заказывал и исполняли, они потом просто его уже шантажировали. Ну то, что Кучма это заказывал, это, <coughs> это просто логично. Но ну, ему все простили. У нас за такое не, отв... не ответ, потому что мы, у нас э, государство такое между Монголо-Татарией и УССР. У нас общество не спрашивает таких мерзавцев, как Кучма. Это первое. А во-вторых, Балашов там перекручивает, что ирландцы веками страдали от англичан, но они все сохранили такую английскую культуру у себя. Это просто бред, и поэтому они сейчас так богаты. Нет, они богаты почему? Потому что повстанцы ирландской республиканской армии бежали в бега в США. Там создали мощнейшие финансово-промышленные группы. Теперь 70% с ирландскими корнями президентов США, включая нынешнего Байдена. И по маме, и по папе. И они создали большие блоки агломерации, типа бостонская, которая управляет США и руководит деньгами. И в знак благодарности за свою малую родину они заставили Британию отказаться от Ирландии хотя бы на 80% территории признана была Ирландская республика, благодаря повстанцам Ира. У Балашова все наоборот. Балашова выдает это, потому что они покорились и приняли идеологему Англии. Они за Маргарет Течеру только 25 лет назад 30 бегали. Взорвали, что был по отелю, Она вышла с туалета, ей повезло, туалет обвалился. Они убили часть членов королевской семьи. Братом двоюродного королевы взорвали на катере. И т.д. и т.п. Балашов не учит историю, он берет поверхностно, он даже еще хуже, чем Арестовича берет. И поэтому ирландцы заставили... И потом они заставили ну, промышленные группы, <coughs> голубые фишки США, сделать генеральный офшор в Ирландии. Они понимали, что Ирландия скудна в экономике. И они заставили все офшоры открыться в Ирландии и подписали под них международное законодательство. Они сказали, что узредненные самые низкие доходы, налоги будут именно в Ирландии. И туда загнали все голубые фишки. Все, это ирландцы США, повстанцы, так, то есть, если бы, например, Бандера убежал в Мюнхен и потом остался жив и стал крутым в какой-то крупной стране со всей этим осередком, они же разбежались там, Бандера в Мюнхен, потом этот, забыл, Канавальца, друг убежал в Люксембург и т.д. и т.п. И они возродили Ирландию, и поэтому там Ренайра, Гугуэ, все в Ирландии. Но это благодаря сопротивлению. А Балашов не знает историю, он перевирает просто. От себя что сказки рассказывает. Да и поэтому у них сейчас 100, там сколько, 120 тысяч евро почти ВВП на душу населения, но, но из них 40% дутых. Они просто берут с них комиссии. Ну, реальные где-то под 70, да. А 40 это надбалка за то, что офшоры там гуляют и живут. Да. Поэтому все Ренайры летают, зарегистрированы в Ирландии. Но кто в Ирландию приедет, понимает, что кроме двух городов, там, Дублина и еще какого-то, там, в принципе, особо ничего нет. Камни и трава порушаем хум. И ну, вот эти города, которые строятся, эти городки для голубых фишек, которые там живут. Все. Поэтому он говорил от обратного, что благодаря тому, что они покорились Инландии. И сейчас большая программа создана по реанимированию ирландского языка. Да. Их задача в ближайшие 20-30 лет пройти по Чехии и вытеснить английский и возродить полностью ирландский. Потому что за ирландский давали каторгу. А особенно после восстания, о котором я сегодня буду говорить во втором влоге. У ирландцев есть такое выражение, чтобы Балашов знал, потому что надо образовываться, даже после 60 лет, что ну, свинья это святое животное, вот мы кого-то оскорбляем, мы говорим, ты свинья. Они говорят, свинья – англичанина нельзя называть, потому что свинья это то животное, которое помогло нам выжить, ирландцам, в таком тяжелом климате, там же климат тяжелый. Но если вы кого-то хотите оскорбить реально, человека, ну, вот негодяя, вы его должны назвать англичанином. И те, кто воевали за Британию против Гитлера во Второй мировой войне, ирландцы, они все получили сроки в Ирландии. Балашову надо просто учить книги, и все. А он же это как проповедник, у него же там 200 тысяч подписки, да, то... Или 250, а он как проповедник лепит Горбатова. И Кучма заказал Гангаза, Кучма. Ирина Геращенко, великий патриотка, вот такая она там с пятым каналом бегает с этим Порошенко. Жона ездила во Львов и говорила, мы тут бачили Гангадзе, він за этим угом ховається. Ну отрабатывала на Медведчука. А сейчас вона щира патріотка.